События 1944 года затронули судьбу многих народов. Сотни тысяч людей с клеймом «предатели» были выселены из родных краев в далекий Казахстан и Среднюю Азию. На Всероссийской научной конференции, посвященной 75-летию со дня депортации ингушского народа, говорят, какую цену пришлось заплатить народам, которые верой и правдой служили в те годы Советскому Союзу. Но они выжили и выстояли, а это должно быть примером для нас всех, отмечает Лейла Арабханова. Мы с каждым годом открываем все новые и новые для себя факты, свидетельства с этой депортацией, открываются новые цифры, новые документы, и поэтому сегодня для нас очень важно говорить об этом, и чтобы помнили о самой депортации, и чтобы каждое новое поколение помнило и не забывало. Депортацию пережил и балкарский народ. Их выселили 8 марта, 2 неделями позже после ингушского народа. Сорвали из родного края, где с незапамятных времен жили их деды и прадеды. Эта конференция, считает Тамара Бетирова, сложной в эмоциональном плане. Говорить о таких потерях своего народа всегда непросто. Но это делается с главной целью, чтобы подрастающее поколение помнило и извлекало уроки. Трудно оставаться объективной, потому что эти чувства, эти эмоции, эти потери, которые испытывали наши народы, они еще долго будут в памяти у многих поколений и ингушского народа, и балкарского народа, который я представляю. Но, тем не менее, жизнь идет вперед. Мы должны знать прошлое и идти в будущее. Надо учить молодежь на примерах, достойных примерах наших отцов, которые выжили. И мы должны ценить это все. Мы должны радоваться нашим успехам. Надо найти достойное место в современной жизни нашей молодежи. Висангирею Танкиеву тогда было 4 года. Из 11 человек его семьи, кого сослали в Казахстан, домой смогли вернуться только 3. Было страшно и сложно, но благодаря своей сплоченности и надежде на лучшее они смогли вернуться в родные края. Я думаю, что сколько бы лет ни прошло, сколько бы поколений не сменилось, и наш народ, и другие депортированные народы будут помнить об этой великой трагедии. А важно об этом говорить для того, чтобы такая трагедия больше не повторилась. Надо писать, надо передачи устраивать, надо встречи организовывать, для того, чтобы подрастающее поколение знало об этой трагедии. Еще важно об этом говорить потому, что, к сожалению, многие страницы этой трагедии пока еще не освещены. Ну, например, неизвестно, сколько конкретно ингушей умерло в депортации. Надо бы написать книгу, белую книгу депортации, где чтобы были названы поименно все те, кто умерли. По словам Нины Барахоевой, эта конференция носит статус международный, поскольку здесь представлены доклады научных деятелей не только Ингушетии и России, но и из ближнего и дальнего зарубежья. Это боль не только нашего народа. Она откликается и в сердцах представителей других народов, и недепортированных в том числе, отмечает она. Насколько эта дата сложная для нашего народа, насколько она трагическая, мы уже об этом много говорили, мы это знаем, и в принципе это истина непреложная. На данной конференции обсуждаются вопросы, связанные с оценкой причин и следствий данного события в истории не только ингушского народа, не только депортированных народов, но и всей нашей страны, и Советского Союза, и последствия вот этого явления и сегодняшней для нашей страны, для Российской Федерации. Конференция посвящена именно изучению вот этих причин, вот этих последствий данного явления. Также на конференции представлен сборник научных статей о депортации ингушского народа. В эту книгу вошли научные изыскания 25 авторов из разных регионов России и стран ближнего зарубежья. Они охватывают хронику депортации от причины подготовки до последствий, выразившихся в демографическом плане для всех народов. В сборник также включены документы и фотоматериалы. Светлана Томова, Адам Далаков. Новости 24.